Всем привет! Самокат Kuga S3. На дисплее загорается лампочка красненькая с буквочкой М справа в углу. Разобрал вот здесь разъем. И вот там посмотрел, прозвонил, все звонится, все работает. Хотя думал, что там переломан проводок. Ну, не так все просто оказалось. Так, потом разобрал колесо, все, думаю, понесу в мастерскую. Ну, надо разобрать, говорят, магниты эти отклеиваются у кого-то там. Ну, я решил посмотреть на магниты. Разобрав, увидел, что вроде магниты все на месте, все хорошо. Потом аккуратненько начал трогать вот эти проводочки, как они крепятся. И увидел, что вот этот не держится. А именно отпаян провод. Даже не отпаян, бы сказал, а была пайка на двух проводочках, на двух жилках маленьких. Надеюсь, что это и была моя причина сильного гудения, когда нажимаешь курок газа, скажем так. Он гудит и не едет. Или гудит и едет, но очень громко гудит. Все, спасибо.